29 квітня 2005 року. Київ. Урочисте закриття першого міжнародного кінофестивалю документальних фільмів Контакт. Гран-прі та статуетка і диплом за найкращий конкурсний фільм Першого українського міжнародного фестивалю документального кіно «Контакт» нагороджується фільм Мухи режисера Ольги Орієпової. Студентка третього курсу Ольга Орехова стала лауреатом. А її фільм приніс Інституту кіно і телебачення Київського національного університету культури і мистецтв 38-му нагороду на престижних кіно- і телефестивалях. Кіно, як відомо, почалося з фотографії. Тому й логічно, що саме з неї і розпочинається навчання у майбутніх операторів. В інституті готують звукорежисерів, аніматорів, дикторів та ведучих. І, зрозуміло, режисерів. На інститут на самом делі це п'ять очень интересной жизни, скажем так. Потому что я попала в институт абсолютно случайно. Вот, и не собиралась, вообще на режиссуру поступать, собиралась поступать на журналистику. Случайно каким-то образом вот решила сдать экзамен и поступила. Вот у меня была такая работа, я там насочиняла, что я буду работать режиссером на утреннем эфире, буду ехать утром, утром рано, рано, рано на развозке, что меня будут забирать машинка, я буду ехать и там, там, то есть темно, там в доме горит один, два, три окна. И на самом деле так оно и получилось, причем оно получилось не, на 7, не через семь лет, а намного раньше оно получилось буквально через года там два или три. Вот. Поэтому можете все сесть, взять бумажки с ручками и придумать, что будет с вами через семь лет, но все сбудется. съедаешь, получаешь удовольствие. Поняла? Да, но я не ем колбасу. Начали. Стоп, снято! Я считаю так, коротко и ясно. Режиссер есть один, основной. Самое главное, это он. ¡Gracias! <laughs> помню первое занятие по актерскому мастерству, и вот это было ужасно. С ноги открывается дверь. а так как повернется, все, так, все тихо, я думаю, ну все, хана. Она меня заставила встать на голову, на стул. Бросила меня стулом. И как бы в шутку, шутки ради, значит, ударила ногой меня как бы в плечо. Музыка пошла. Бог тогда Нина Владимировна попила крови. Ричард Бах, «Мост, мост через вечность. Я играл Ричарда. Ну, было интересно. Было интересно. Опять же, это хорошая закалка. Нина Владимировна умела раскрепостить людей, избавиться от комплексов. Здравствуйте, вы смотрите подробности в студии Гриппов сегодня в нашей программе. вертикальных линий, а баночка это как будто ничего нормально стоит. Давайте, давайте, давайте. Hands, hands, Мне кажется, вуз не имеет не имеет значения в Киеве там и на Украине. Я знаю одного мастера, который действительно действующий мастер, который может может преподать, у которого уже как бы сложился свой определенный э, преподавательский стиль. Это Евгений Яковлевич Сивакун. Я не шел. Э, напрямую в институт кино и телевидения учиться. А я шел на курс к этому, к этому мастеру. Где наши рощи, свин? Первый мой опыт это, конечно же, институт и работа в коллективе, потому что у нас в институте, я считаю, очень правильно сделано то, что работа, ну, это командная работа, вот есть операторы, есть режиссеры, и тебя привязывают к какому-то режиссеру, и ты должен с ним работать. Прежде всего университет это то место, где меня научили думать, да, научили думать по-режиссерски, научили э, понимать, что такое режиссура. И во-вторых, это место, где собирается моя вторая семья, потому что моя группа это и есть моя семья. Это место, где э, до сих пор учит мой мастер. И это очень здорово. кино показало нам какой-то совсем другой взгляд на то что происходит на экране и я думаю что это очень сильно как-то повлияло на нас на самом деле я думаю что все эти замечания как нас там поддерживали так так как нас и корили на самом деле за очень многие вещи которые мы делали мы вам очень благодарны за это потому что это нас многому научило спасибо вам большое Я вважаю, що сьогодні такий конкурс, такий наплив молоді, такий, такий ажіотаж, йде при вступі, що таке враження, що в нас е в державі повинно все бути спеціалісти кіно, телебачення, режисери, актори, диктори, ведучі телепрограм. І ми не всіх бажаючих можемо сьогодні прийняти, тому що е конкурс вже за останніх сім е років ми такого не знали, як в цьому році. Так що я вважаю, що... Е Поступайте на інші спеціальності. У нас дуже багато є цікавих спеціальностей, тому що ми не всіх можемо взяти, які бажають поступати в інститут кіно і телебачення. Я навіть не представляю, як я з вами буду розставатися. Привикли? Студентами інституту кіно і телебачення стають ті, хто вірить у свої сили і не боїться конкуренції. Ті, хто розуміють, дивитись телебачення дуже цікаво, але робити його набагато цікавіше.